Игра получилась хорошей. Вроде и преимущества мы имели. Пропустили два ненужных мяча. Такие. Ну, практически смена нам команда ничего не создала, забила два мяча. Мы вроде на протяжении всей игры владели преимуществом. Ну, наверное, сил не хватило, потому что вижу, что детки уже подустали. Ну и, конечно, осадок судейство оставляет. Неоднозначно как-то он трактует моменты. Ну, опять же, на судейство... Сильно не будем спускать собак. Будем разбираться в своей команде, почему нам не хватило все-таки забить этот второй нужный мяч и довести игру до ума, потому что нам только победа сегодня нужна была. Так в целом можно сказать, что игрой так, 50 на 50. И доволен, и недоволен. Но будем разбираться. Чего вам не выстачило при один-один, чтобы забить переможного? Ну, наверное, все-таки усталость взяла свое, потому что вроде до штрафной доходим, а концовки нет. То есть видно, что уже детки где-то Подсели. Попытались освежить, вышли, перестроились, убрали одного защитника, поставили еще одного нападающего, но оно все равно свою не сыграло. Уже, видать, дети после второго пропущенного мяча вже этот второй мяч надломал. Если, я думаю, если бы второй мяч не пропустили, я думаю, может быть, дожали бы. А так, конечно, вже чуть-чуть не хватило. При рахунку 1-1 десь йшла гра, хто заб'є та да. й виграв. Да, и как-то я и поверил, и думал, что все-таки мы забьем этот второй нужный нам мяч. Ну, и так, стечение обстоятельств, пропустили второй, и вроде и второй тайм полностью вообще переиграли команду «Абалонь». Ну, счет на табло, поэтому поздравляю их с победой. А мы будем работать.